Следующее стихотворение, я его читал на своем заключительном вечере. Сегодня как бы новое выступление. Это пародия на черного человека Сергея Александровича Есенина. Друг мой, я не болен, нет. Хотя психи редко кому признавались. Я все жду, когда настанет рассвет и уйдет от меня моя темная, темная зависть. Ты смеешься, ты думаешь, снова я пьян, да, я пью, и зеленая тварь похлеще твари темной, что бледнеющий воск скрывает под блеском румян, а потом истязает в тиши каждой ночи бессонной. Я к тебе обращаюсь, мой друг дорогой. Ты избавь меня от ноши непрошенной вот здесь, сейчас, вот этой самой рукой, ведь не я, а она была мною брошена. Это зависть, она появляется здесь. И не в силах я с нею, как раньше, бороться. Вот опять, и звучит ее лесть звоном железа в бетонном колодце. Вечер весенний, и сладок, и мил. Пух тополиный влетает в раскрытые окна, а я заливаюсь вином, что есть сил, чтоб отрубиться в сиянии мрачном безмолвном. Ночь опускается, я в полудреме, один. Жду, не придет ли сегодня красавица, вдруг с диким грохотом треснувших льдин, с дерзкой страстью ко мне врывается. Ведьма, овца, когда ты оставишь меня? Хитро молчит и включает в сознание видео, где среди опавшей кружащей листвы октября я признавался в любви, и она это видела. Там, где я клялся своей беспокойной душой в горести, счастье, любви, разделения, каждую ночь она верно приходит за мной. Каждую ночь я в глазах ее вижу презрение. Все помнит зависть. Под пологом сгинувших лет раскопает останки забытого мною чуда. Там уже не поэт, но еще и не старый мертвец. С темной завистью вечно несчастен буду. Домосед и похабник, и грубый, и пафосный жмот, да к тому ж лицемер, каких свет не видывал. Все за 30 ходов просчитаю за всех наперед и всегда оскорблю тех, кому я когда-то проигрывал. Пусть она меня до смерти хлещет плетьми, пусть плюет мне в лицо, пусть все тело мое истязает, пусть любовник ее, женатый, с 3 детьми, слишком жарко к стене ее прижимает. Лишь скажи мне хоть раз, что нашла своего, что за всю причиненную боль отомстила. Отпусти мою душу, оставь мне совсем ничего, только серый покой и капельку крови в жилах. Я устал от тебя, ото всех. Я готов убежать, убежать без оглядки. Мне противен твой глупый, безудержный смех. Мне уже надоело играться с тобой в прятки. Солнце вдали, голубеет небесный синь. Погружаюсь я в сон, утомленный телесной слабостью. И прекрасно вокруг. И усну я один. С очень тихою, дерзкою, темною завистью.